И вот прихожу я домой вечером, разжигаю свой каминчик. Дома становится тепло и уютно. На улице снег, сырость, плохо. А дома классно. В этом помогает мне мой камин. Хочу немножко поделиться с теми, кто тоже захочет поставить дома себя камин, сочетая сказку, тепло, уют. Вот и мне 3 года назад захотелось поставить камин. Выбор сейчас огромный, но я почему-то остановился на чугунной грубке, их называют, или же чугунный камин польского завода Кавмет. Они по сравнению с чешскими и французскими недорогие и довольно-таки надежные. Самая большая надежность — это то, что есть шибер, который перекрывает подачу, выход дыма и тягу регулирует с камина. А также то, что есть стекло. И когда горят дрова, искры не летят, конечно, в комнату. Идея возникла на ровном месте, потому что захотелось поставить себе камин. Я его купил, поставил, под него сварил трубчатую раму из квадратных труб, 20 на 40 труба профильная. Установил его, и он у меня пару лет стоял вообще открытый. После чего мне захотелось сделать на него обвес. Я поехал в эпицентр, посмотрел, но в эпицентре очень дорого, очень дорого. Конечно, там натуральный камень, есть искусственный, но дороговато. И я решил попробовать свои силы еще
в оформлении камина дома. Я сделал платформу выложил натуральным камнем. Вот. Все остальное, что вот вы видите, это сделано из пенобетона. Он легко обрабатывается, он легкий, садится на клей. Единственное, что при расчете я немножко не учел тепловое расширение чугуна. И вот здесь есть зазоры, их надо делать больше, их надо делать миллиметров 10, потому что чугун расширяется. И получается, вот можно увидеть небольшие трещины. То есть чугун расширяется. Это мой недостаток. Но это человек, который вообще никогда не имел дела с каминами, с оформлением. И вот первый раз я его сделал, и у меня вот такое получилось. Верх над трубой вытяжной я сделал из термогипсокартона. Вот, а вот эта часть, это я даже не знаю, где-то взял решетку, покрасил ее, а там видна труба вытяжная. Это она, я покупал в Эпицентре, она с нержавейки. Вот. Сверху сделал такой вот как бы наплыв. Для чего, даже не знаю, просто так из соображения безопасности, потому что потолок из гипсокартона, чтобы потолок не грелся прямо от камина, гипсокартон не испортился, я сделал вот такой вот козырек. Ну, довольно-таки удачно. И вечером, приходя с работы, вот я сажусь возле своего камина, выключаю свет и возле такого огня можно сидеть часами. Очень приятно, очень уютно, тепло и красиво. Это видео я снял для тех людей, которые вообще не имели связи с каминами, со стройкой, как и я. Первый раз взял и сделал, и получилось. Не надо бояться работы, надо ее работать. Спасибо вам. У меня друзья спрашивают, как получается так, что стекло такое чистое, без нагара, без ничего. А здесь ничего секретного нету, я просто его протираю. Есть специальные жидкости в магазинах, но они очень дорогие. Я использую вот такой вот очень простой и очень дешевый вот такой антинагар. Ну, надо работать в резиновых перчатках, потому что он кислотный. Он стоит буквально 10-12 гривен. Снимает очень хорошо этот нагар, и я вам, когда буду чистить стекло, я сниму и покажу, как он работает. Хочу вам показать, как я чищу стекло антинагаром. Я вам обещал. И вот сейчас, чтобы было видно, я покажу вот такие вот. Есть пятна коричневые. И здесь на стекле, и с этой стороны есть. Вот. Сейчас попробую вам показать, чтобы вы увидели, как это снимается. Так, я беру антинагар, то, что я вам показывал. И вот беру такую маленькую фланельку и промачиваю ее. Вот. Сейчас попытаюсь показать поближе, как это все выглядит. Ну вот, смотрите, стеклышко чистое. И вот только осталось протереть влажной салфеткой, что я сейчас и сделаю. Вот.
Вот получается стеклышко идеально чистое. Рекомендую вам всем. Пока, до новых встреч.